Всем привет, Chevrolet Lachetti. Вот у нас очередная проблемка. Появились какие-то стуки. Вот в том районе за сидушкой. Вот изначально я думал, что может быть в багажнике что-то лежит. Ну все, потом вытащил, прокатнулся, как бы стуки никуда не уходят. Сейчас будем снимать сидушку. Тут нижнюю спинки откидывать. Вот там у нас пластиковая обшивка идет. Ее будем снимать, ну и смотреть стойку. Потому что у меня подозрение на опору. Стуки глухие. Вот, не пластик это явно. Так что сейчас разбираем, будем смотреть, в чем же у нас там проблемка. Так, ну что, начинаем. Вот эту вот часть у нас она просто снимается. Вот так вот ее снизу дергаете вот здесь. Вот тут такие штучки идут. Вот. Вот эти вот пазы. Сейчас с той стороны то же самое у нас. Тут где-то посерединке. Все, в бок вы просто отодвигаете сидушку. Сейчас мы ее уберем. Вот, потом здесь есть кнопочки. Вот тут не видно, они по чехлам как бы у меня. Тут кнопочки есть, вот. Их нажимаете. И вот видно, сидушка, она сразу сюда у нас отходит. То же самое с той стороны. Так, ну получается вот примерно вот так вот. Вон ту сидушку я туда положил. Спинку откинул. Вот, потом у нас тут идет такой пластик. На таких вот клепках. Вот. Здесь его чем-нибудь поддеваете снизу. Вот, ну, блин, без царапин здесь никак уже. Я вот такую штуку вот вытаскиваю. Вот так вот поддел. Зажал, вытащил. Это вот, наверное, просто мы сейчас отогнем ее. А вот это нам нужно будет снимать. И вот за ней мы уже увидим нашу стойку, вернее опору. Так, ну вот, продолжаю разбирать. Снял резинку уплотнительную. Вот, вытащил вот здесь, который пластик идет. Вот такой вот кожух. Вот я его тоже снял уже. Эту штуку почти вытащил. Здесь такие моменты. Здесь саморезик идет под крестовую отвертку. И ремень безопасности держит тоже этот пластик. Ключ у нас здесь на 17. Сейчас мы это открутим. Будем дальше смотреть. Да, вот эту вот тоже штучку я снял. Пластик порога. Открутил я саморез снизу. Открутил болт, на котором держится наш ремень безопасности. Вот. Но тут не все так просто. Чтобы снять вот этот вот пластик, если вы, допустим, будете уже стойку точно менять, придется снимать сами спинки. Так как пока мы их не снимем, пластик у нас не вылезет отсюда. Чтобы снять сидушки, нам нужно открутить вот этот вот болт. Вот. Снять всю эту штучку отсюда. И потом сидушки по одной, они как бы сюда, я думаю, вот так вот будут выдвигаться и вылазить. Но я этого делать не буду, так как здесь у меня чехлы. Вот это вот все одето. Мне сейчас просто не хочется заморачиваться. Вот. До стойки я добрался. Вот она стойка. Ничего криминального здесь я не вижу. Я просто боялся, что вот эта вот резинка, вот, которая вокруг идет. Бывают такие моменты, когда она отслаивается, и здесь просто как бы все прыгает на кочках. Ну и получается такие стуки. Нет, здесь все нормально, резинка целая, болты затянуты, все как бы держится. Еще один момент был, я думал что сам механизм ремня безопасности, вот он тоже, вот тут сверху у нас. Я думал, как бы мог еще он, не знаю, там открутиться, болтаться, обо что-то бить. Но он тоже здесь намертво стоит, поэтому проблема не в этом. С багажника я заново все убрал полностью. Вот так вот все тут захламил. Я, как всегда, на работе. Вот видим, багажник у нас пустой. Также убрал отсюда запаску. Все, сейчас буду делать контрольный заезд. Вот еще у меня одно подозрение. Вот как запаска крепится. Здесь у меня вот сам штырь, на который гайка закручивается, которая держит запаску, чтобы она, то есть, не прыгала там. Вот. Изначально она заржавела у меня, поэтому пришлось сломать ее, чтобы вытащить оттуда запаску.
То есть запас у него просто лежит, но я как бы накрывал ее везде там одеялами, всей такой фигней, чтобы она как бы там не прыгала у нас. Вот, ну не знаю, сейчас вот еще раз заново прокатнусь и уже потом включусь, скажу вам, остались стуки, не осталось у нас стуков. Вот, если стуки остались, тогда уже буду дальше ковырять и искать причину. Полка, в принципе, тут что она? Полка, она, ну никак, я думаю, не может прыгать. Здесь металл, у нас на нем лежит полка, вот это как декоративный, все. Здесь никаких моментов я не вижу таких. Это тоже ничего бить у нас не может, это все у меня было как бы убрано, все было нормально здесь. Все, сейчас завожу автомобиль, поеду здесь прокатнусь у нас, ну и заново включусь. Ну, прокатнулся на машине, стук все равно какой-то, но есть. Я не знаю, с чем это связано, устал немного меньше, мне так кажется. Может, просто кажется, не знаю. Вот, но стук все равно есть. Сама гайка, вот как шток идет, на нем гайка, вот она как бы на месте, все нормально здесь. Колесо я не колесо, а сам кузов я поддонкратил. Колесо вверх-вниз пошатал, как бы ни люфтов, ни стуков, ничего такого нет. Вот внешне стойка нормальная, потеков никаких нету, ничего такого здесь подозрительного не видно. По подвеске, ну что там, стойка стабилизатора, сайлентблоки всякие, все это на месте, все прикручено, все как бы держится. Вот. Но это явно не суппорт, это вот стук именно вот в этом районе где-то, в этом районе. Поэтому я не знаю, это либо стойка, либо опора. Ну внешне, я говорю, ничего не видно здесь, непонятно как бы. Так шатаешь, стуков нет. Когда едешь, вот именно на кочках, стук появляется. Не всегда, но он есть. Вот оно не критично, но как бы не знаю. Хочется его убрать. А вот в чем причина, я пока понять не могу. Если вдруг вот такая же проблемка была, и вы из нее выход нашли, напишите, пожалуйста, в комментариях. Что делать? Конечно, я думаю, если поменять стойку и поменять опору, то все это уйдет. Ну как бы если оно живое, смысл все это менять. Вот не знаю, на днях поеду на яму, буду еще там смотреть все внимательно. Глушитель с той стороны, он не может в кузов бить. Просто бывает такой момент, когда глушитель бьет в кузов. Вот, ну и как бы вы думаете, то, что в салоне там какой-то звук, а это бывает глушитель. Просто была такая ситуация на одной машинке. Вот бак тоже здесь затянут, все как бы нормально. Это вот именно вот в этом районе, где стойка. Все, в принципе, у меня все, дорогие друзья. До новых встреч. Пишите комментарии. Ну и всем удачи на дорогах.